Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні завітаємо до міста Маріуполя. Кілька старих покришок, пензлик та пара пляшок дешевої фарби. Ось і весь секрет затишного двору, розповідає Георгій Клафас. Раніше він працював на тепловозі, тож звик до порядку та чистоти. Нині привчає сусідів. Труда більшого не составила, щоб почати наводити порядок. Якщо ви обратили внимание, у нас ну, немає нічого такого не могли б зробити інші. це Маріуполь, друге зазначення міста в Донецькій області, але грошей на благоустрій і тут не вистачає. Тож можновладці постійно влаштовують конкурси, такі собі тендери для пенсіонерів. Хто краще придумає на що витратити кошти, той їх і отримає. Ініціативні групи давали свої проекти на благоустройства території, ремонти під'їздів, установка дитячих площадок, ремонти інженерних сітей. Так далі, послі цього конкурсна комісія відбирала і значит, на сьогоднішній день у нас виплачено було 110 десять міні-проектів. Конкурси проводять кожну весну. Починали з чотирьох номінацій. Зараз їх вже 13. Цього року городяни подали більше ніж тисячу проєктів. Реалізують їх за формулою з під'їзду третину з міста. Решту. Они купили краску на 1350 гривен, они заплатили частично заработную плату за выполнение ремонтных работ 840, то есть 2200 гривен они собрали на выполнение ремонтных работ своего подъезда. Жилищное предприятие помогло им материалами, мы вложили это на 1375 и помогли закрыть заработную плату, оставшуюся, не хватавшую за счет средств предприятия. Навели порядок у власних під'їздах, тепер намагаються тримати рівень, навчають інших гарної поведінки. Невідомий поет Жора навіть у віршах цитуємо дослівно: «Здесь не курят, ні плюють, мусор ні бросають, руку дамам подають, ліфт їм уступають. І далі в нашій програмі ексклюзивне інтерв'ю з Маріупольським міським головою Юрієм Хотлубеєм. Доброго дня, Юрію Юрій Юрійовичу. Дякуємо, що погодилися на це інтерв'ю. І перше, що хотілося б дізнатися, як останніми роками розвивається Маріуполь. Чого вдалося досягти, та які плани на найближчу перспективу, от якщо говорити ситуації по городі, можна сказати однозначно, город вийшов із кризиса. Ми очень пережили складний період. кінець 2008-2009 год. даже залезли в большие долги, особенно по коммунальным предприятиям. Вот в 2011 году ситуация стабилизировалась, особенно первое полугодие мы пересматривали городской бюджет в сторону увеличения трижды и по сути перевыполнили более чем на 150 миллионов гривен, первоначальные наши планы, которые намечали. Это позволило профинансировать многие городские программы и даже выполнить дополнительно значительный объем работ. Это позволило также обновить технику. Ну и самое главное, погасить те кредиты, которые мы были, брали в кризисный период, чтобы сохранить наше коммунальное предприятие. Вот. Если говорить о каких-то интересных подходах, которые могут вызвать интерес и в наших коллег, в других городах, ну, я бы отметил значительную активизацию наших жителей в наших многих городских проектах. Вот С 1998 года у нас организован конкурс общегородской ⁇ Нашбор ⁇ Мы стартовали с четырех номинаций. В 2011 году это уже было 13 номинаций, где приняли участие 1025 участников. Вот здесь и лучший район, здесь и лучший комитет самоорганизации населения, микрорайоны, здесь и лучший двор, и лучший подъезд, и лучшая улица, и лучший объект здравоохранения, и лучший детский садик, и лучшая школа, и лучший дворник. Вот широкая такая гамма участников но самое главное это значительно активизирует участие жителей в благоустройстве нашего города какие новые моменты появились в 2011 году мы впервые применили практику мини-проектов мы позаимствовали эти подходы в областной администрации в областного совета и выделили около полутора миллионов гривен на то чтобы реализовать 110 мини-проектов в нашем городе. Вторую половину средств собирали жители и спонсоры. Здесь участвовали и наши депутаты городского совета, и предприятия. Но это позволило нам выполнить очень много интересных объектов. Около 50 детских и спортивных площадок, вот, около 50 подъездов. Здесь также и ремонт инженерных сетей, коммуникации вот, и энергосбережения. В общем, интересные такие работы, которые мы реализовали благодаря этим мини-проектам. Ну и второй момент, это то, что мы попросили жителей участвовать в ремонте подъездов. В прошлом году это около тысячи подъездов, из них более 250 с участием жителей по схеме опять же 50 на 50. Это позволило нам э, задействовать дополнительно еще где-то миллион двести тысяч. То есть на мини-проектах мы получили дополнительно миллион двести пятьдесят, и тот миллион двести, то есть около двух с половиной миллионов гривен, благодаря вот этим вот организационным таким подходам нам удалось задействовать дополнительно городскому бюджету. Но самое главное это то, что жители Участвуя в этих работах по благоустройству, они потом уже следят за своими подъездами как настоящие хозяева. То есть мы по сути формируем совершенно новое отношение в нашем городе со стороны жителей к своему двору, к своему дому, к своей улице. И это очень важное направление. Я думаю, оно будет интересно и для других городов. Вот такие интересные моменты, которые мы, тот опыт, который хотелось бы поделиться с коллегами, вот, и то, то, что он может представлять интерес. На этот год мы продолжаем эту практику. У нас около 5 тысяч подъездов, 3,5 тысячи подъездов отремонтированных, полторы тысячи требуют ремонта. Мы в текущем году охватываем ремонтами, опять же, около тысячи подъездов, и у нас на следующий год остается всего 500 подъездов. Ну вот такие реалии сегодняшнего дня. А вот экологическая проблема, она очень актуальна для Мариуполя. Она решается? Вот сейчас мы разрабатываем серьезную программу, такую стратегического характера, до 2020 года с холдингом Метинвест и с комбинатами Лича и Завсталь, и задача стоит выйти на евростандарты. В чем суть евростандартов, нам пояснил руководитель холдинга Игорь Николаевич Сырый, когда мы подписывали четырехстороннее соглашение, холдинг, два комбината и городской совет. Суть сводится к тому, чтобы довести выбросы в нашем городе до 7 килограмм стоны производимой продукции. Сейчас они 35 килограмм. То есть, по сути, сократить в 5 раз те выбросы, которые имеют место в нашем городе. И э, эта программа э, вот, отрабатывается, э, выполняется соответствующие работы по проектированию, по техническому перевооружению, вот, и вкладываться туда будет огромные деньги. Но если общее финансирование на техперевооружение комбината около 8 миллиардов долларов, то 1 миллиард долларов будет идти чисто на природоохранные мероприятия. Скажите, пожалуйста, а что, и вам удается налагодить диалог с областной властью? Вы чувствуете поддержку? Я уже говорил, мы позаимствовали идею областного, областной администрации, областного совета по мини-проектам. В общем-то, область вот, проявляет очень такую конструктивную позицию с городами. И заметно такое стремление участвовать во многих проектах, и, вот, и при этом они опять тоже исходят из баз, позиции 50 на 50. Вот, то есть участие и области, и города, что позволяет как бы объединить наши усилия. Мы очень приветствуем такие подходы вот, и с благодарностью относимся вот, к, к тому вниманию, которое уделяется нашим городам. Вот, у нас э, сложились такие добрые партнерские отношения. И губернатор Андрей Владимирович Шадский и председатель областного совета вот Андрей Михайлович Федорук уделяет особое внимание нашему городу. Они приезжали неоднократно в наш город, и это была возможность поделиться наработками, какие у нас есть проблемами, ну и где-то заручиться поддержкой по многим проектам. Ви є членом правління асоціації міст України, яка, до речі, цього року визначає 20-річчя. Як на вашу думку, чи допомагає діяльність асоціації вирішувати проблеми місцевого самоврядування та налагоджувати діалог з центральною владою? Я сам участвував во многіх зустрічах правління асоціації з руководителями, і я пам'ятаю зустріч з Владимиром Михайловичем Литвіном. где мы обсуждали ряд инициатив, вот, направленных на то, чтобы развивать самоуправление в Украине, в наших городах. Вот, я считаю, что это очень важный орган, который позволяет ну, доносить до правительства, до Верховной Рады проблемы наших городов в таком концентрированном виде, то есть не отдельные проблемы отдельного города а то, что имеет такой общий характер и требует своего решения на уровне тех или иных законов. Вот. Это очень важно, и ассоциация, в общем-то, справляется с этой миссией. Вот. Ну и плюс развитие международных отношений. Я в свое время был членом Конгресса местных и региональных властей Европы, это 1998 й 2000 -й год, в течение двух лет в Страсбурге был. Вот, с коллегами, и это просто интересно. Как раз мы представляли Ассоциацию Городов Украины, ну и было, была возможность и поделиться опытом, ну и немножко прикоснуться к европейской жизни, вот к тому, что, в общем-то, декларируется и реализуется в рамках Европейской Хартии местного самоуправления. Вот, Ассоциация инициирует много таких э, интересных вещей, проектов, она держит руку на пульсе, и те проблемы, которые в городах, она обязательно реагирует на них и старается содействовать вот, в, решении многих наших проблем. Вот. В общем-то, я считаю, что эту форму надо развивать и далее. Вот. Она крайне необходима для наших городов. Дякую за то, что смогли приделить нам часто за смистовное интервью. Я напоминаю, это был Мариупольский міський голова Юрий Хотлобей. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось. Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.